Аймяконский район – самое холодное место на земле, где люди постоянно не только живут, но и работают, ведут домашнее хозяйство, растят детей, встречают гостей. Торжественное открытие Года культурного наследия народов России, Года матери в Республике Саха, Года добрых дел в Аймяконском районе состоялось в онлайн-формате, что, к сожалению, становится уже привычным. 2022 год для жителей Аймяконья насыщен юбилейными датами. Это и 185-летие земляка-мецената, купца первой гильдии Николая Осиповича Кривошапкина, 145-летие со дня рождения Алексея Кулаковского, считавшего Аймяконье своей второй родиной, 115 лет со дня рождения Николая Максимовича Заболоцкого-Чесхана, писателя-прозаика, 90 лет образованию села Сарданох, 85 лет образованию поселка Уснера. Учитывая все эти факты и в целях дальнейшего развития благотворительности и повышения гражданской активности, в Аймяконском районе 2022 год объявлен Годом добрых дел. Глава района обозначил главные задачи. Широкие возможности всегда открыты перед теми, кто трудится с большой отдачей и кто творит добро. Давайте вместе сплотим наши усилия, основанные на многонациональной дружбе и уважении, для дальнейшего развития и процветания нашего родного Аймяконья. Призываю всех к активному сотрудничеству и надеюсь, что в наступившем году мы добьемся значительных успехов и услышим достойные имена продолжателей и последователей нашего знаменитого земляка Николая Осиповича Кривошапкина. Имена людей, имеющих делать и дарить добро людям. От всей души желаю вам, дорогие аймяконцы, уверенности в завтрашнем дне, доброго здоровья, дальнейших свершений на благо района. Всем счастья и благополучия. Разрешите объявить Год культурного наследия России в Российской Федерации, Год матери в Республике Саха-Якутия и Год добрых дел по Аймяконском улусе открытыми. А лидеры общественного мнения озвучили основные проекты для их реализации. Так, директор Тамторского музея Айталина Иванова обратила внимание на балаган Сыромятниковых в местности Өрехтерде, где останавливался Алексей Кулаковский. Аймяконцы гордятся тем, что Аксикулях Алексей считал Аймяконье своей второй родиной и неоднократно помогал, можно сказать, спасал жителей сел от голодной смерти и террора. Один из выдающихся представителей народа Саха является основоположник якутской литературы, просветитель, философ, гуманист Алексей Елисеевич Кулаковский, Аксикулях Алексей. Судьба этого великого человека тесно связана с нашим краем. Он побывал у нас 7 раз. В Аймяконе он отдыхал душой, занимался сбором якутского фольклора, писал свои произведения. Недаром он называл Аймякон своей второй родиной. И в дань уважения аймяконцам он в 1924 году в местности Өрехтерде провел впервые эсэх. Балаган Сыромятниковых, где он всегда был желанным гостем, сохранен до сих пор, но нуждается в полной реконструкции. Мы, работники Тамторского краеведческого музея, призываем всех аймяконцев принять активное участие в акции «Доброе дело», оказать финансовую помощь для реконструкции этого балагана, внести свою лепту для истории
нашего края. Имя купца первой гильдии мецената Николая Осиповича Кривошапкина, истинного патриота своего времени, широко известно в республике. В том, что в этом году мы отмечаем 185 лет со дня рождения нашего мецената, купца первой гильдии Николая Осиповича Кривошапкина, у которого сохранился дом в селе Оймякон. И давняя наша мечта, конечно, сделать там музей-усадьбу. По уму, по-хорошему. И Тамара Егоровна, почетный гражданин Оймяконского улуса, наш краевед, выступила с заявлением, обращением не только жителям Оймякона, не только нашим предприятиям, но и жителям Баягантайского улуса, Татинского, бывшего, предпринимателям города Якутска, живущим, что действительно такому человеку должен быть свой музей, и память о нем должна сохраниться. Быйыл кини юбилейдә сылыгар 15 сыллар сылыгар анан альбом кинига тарары хиҗабын быйыл боллагына бу юбилейнин себәстән Оймякон улуга үтүе җыла сылынан биллерилне онтан кини төрөбүт дойдута тарын үрәк җона. К юбилею планируется издание альбома о Николае Осиповиче Кривошапкине. И в связи с его юбилеем его родной Тирюцкий наслег призвал в этот год совершить 185 добрых дел. Многие знают, что в селе Оймякон, куда Кривошапкин переехал в 1913 году, до сих пор сохранился его дом. Рядом с домом балаган. Предлагаю всем улусам, ранее состоявшим в Баягантайском улусе, а также жителям республики, сплотиться в желании и создать музей-усадьбу Николая Осиповича Кривошапкина, чтобы нынешнее и будущее поколение помнило и гордилось нашим земляком, меценатом и уважаемым человеком. Өссө аттырын солларын кен тутта кәчиргена бу хайбатын шуйдик саңардан кәлбик бар бу жомнорга кен тутта бу улуу жомутун аттырын өссө хуннук үйтитер тугар бары билинге баянтай улуун жана сака сирин жана бары көмөлөн Николай Осипович баханкын хайбатын шуйдик оор бутугар Пускай болом ген работы. Надо сказать, что в Оймяконском районе много памятных мест, много памятников, но до сих пор нет памятника людям, благодаря которым разведаны запасы полезных ископаемых и драгоценных металлов на территории района. Нет памятника геологам. С этим предложением выступила директор Краеведческого музея Светлана Анатольевна Закусила, и ее призыв пришелся по душе. Шли геологи в дали дальние, и на север шли, и на юг. Приходилось на карту ставили в полном смысле и жизнь свою. И в земле этой напрочь скованной вековечной мерзлотой, изысканиями поисковыми, клад был выявлен золотой. Экспедиция индигирская, ты в труде не жалела сил. Жизнь дана в Оймяконе прииском, край тем самым преобразив. Знаю, будет в Уснере памятник. Призадумался на века парень бронзовый в куртке латаной, с молотком и лотком в руках. От имени общественности села Тирють поздравляю всех вас со знаменательными датами: столетием образования Якутской ССР и 185-летием купца-мецената первой гильдии Николая Осиповича Кривошапкина. Николай Осипович Кривошапкин – уроженец Тарын-Урякского наслега. За годы своей жизни он сделал очень много добрых дел, которые останутся навсегда в истории и памяти народа. Тирють одним из первых принял старт Года добрых дел в Оймяконском районе. В основные наши планы вошло облагораживание села, стелы, оказание помощи многодетным, пожилым и одиноким людям, а также многое другое. Мы призываем всех вас принять старт Года добрых дел, внести свою лепту
делая добрые дела ради родного Аймеконья. Конечно, в районе запланировано и будет проведено много мероприятий и акций в рамках Года добрых дел. И очень хочется, чтобы усилия эти еще больше сплотили и объединили жителей на нескончаемые добрые дела.